Мы вот сейчас на Волге, не знаю, слышно или нет, ветер сумасшедший. Даже вот сюда доплывает. Вот, волны сумасшедшие. Вообще. Вот так вот это выглядит так. Вообще волны сумасшедшие. Вчера я стоял вот здесь вот, а сейчас добивает до сюда. Офигеть. Мы еще и вот здесь вот лазили. Там все, ух ты, там все просто затопило. Это прилив, что ли, получается?